Ну, в общем, «Желуди ветром» называется «Через О». Ну, не шутка. Раз, два, три, четыре. Звезды в тумане, ежик в сметане, желтый прожектор вынесся из села, заперли восы в сладком стакане. Зря ты не шуткой, ружье не купила, лишь ручеек свою помнит дорогу. Спят чебаки в омутке под бережком. Этот медок есть дружок понемногу. Зря ты не шуткой, не ходишь пешком. Дай, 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 купи. Дай, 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 купи. Словно в капкане, ежик в сметане, видимость ноль, абсолютный ноль. Может виною инопланетяне. Что ж ты не шуткой не выучил роли? Лишь мотылек свою видит дорогу, просто торчит на туманном сучке. Мишка костер, разожги ради Бога, не один костер будет ночью в реке. Дай, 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 куколева. Дай, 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 куколева. Дай, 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 дай. Спасибо, друзья. Очень интересно после такого погружения играть потом вот такие песни. Очень так как-то это прям. Но следующая песня называется «Ты не пила со мной виски». Или просто виски. Раз, два, три, четыре. Спутаны карты, гадят медведи, строят бараки в 100 этажей, славят заветы кованой леди, мертвые правят страной бомжей. В небе крестам нынче тесно, нет места каждому ворону, жердочка там. Вечины в черном, невеста с невестой, кольцам надета двум женихам. Солнце выжжет всю мертвечину до основания дотла. Ты достаешь свой нож перочинный, он поострее, чем пила. Ты не пила со мною виски и не курила табаки. Ты говорила по-английски и кровь пила из большой реки. Белое смешно меняет на сажу, мажут и мажут, мажут и мажут. Каждому первому ящичек слажей, узнать сосиску в голову гаджет.
солнце выжжет всю мертвечину до основания дотла. Ты достаешь свой нож перочинный, он поострее, чем пила. Ты не пила со мною виски и не курила табаки. Ты говорила по-английски и кровь пила из большой реки. Пила со мною виски, ты не курила табаки. Ты говорила по-английски и кровь пила из большой реки. Не пила со мною виски и не курила табаки. Ты говорила по-английски и кровь пила из большой реки. Благодарим. Следующая песня. У нас вчера был фестиваль в Сутаеве, там нам дали время 1,5 часа, может говорить, но сейчас мы не будем петь больше. Можно говорить, никто не гонит. Да? Ну, вообще, Да, очень, да. конечно, это необычно в понедельник, только у Димы такое возможно. Петь в понедельник. Луч надо направить на... Ну, мы в свое время из Дальнего Востока эмигрировали, сейчас живем в селах, там недалеко от Галича. Вот это Костромская область, вот и приезжаем вот так. Вот у нас сейчас такой тур в Орехово-Зуево были, потом Владимир, потом где-то еще и сюда. В Тутаеве, да. Ну, в общем, следующая песня называется «Пони». Утролет под ногами крошек, я не ниже иду и не выше, ни собак, ни людей, ни кошек, то летят, то бегут по крышам. Там закон, там еще законней, на кону загнанное время. Добрый путь мой бумажный пони, и в огонь бросил кнут и стремя. Е-е. Посмотри на часы, и где ты? Там, где был лишь иллюзии тоньше. Свет смотреть и не видеть света. Так чего же еще ждать больше? Где найти звук, что дверь откроет? Может быть, это скрип половицы. Ты не здесь и не там порою, только там, где мелькают спицы. Е-е. Там закон, там еще законней, на кону загнанное время. Добрый путь мой бумажный пони, я в огонь бросил кнут и стремя. Там закон, там еще законней, на кону загнанное время.
Добрый путь мой бумажный пони, я в огонь бросил кнут и стремя. Е-е. Благодарим, друзья. Стало по-настоящему тепло. И следующая песня Марта. Марта, проснись. Марта любит поспать порой. Это как та черепаха, которая все просыпала времена года. Наденет лыжи, а лето наступит. Призыв. Раз, два, три, четыре. Марта, проснись, это Март. Скинь эту зимнюю вату, провозгласи его ярд. Он-то щедро лохмата, гнущие головой контейнер, вьющие веревки из ротвейлеров, таскающие на себе отрезок швеллера. Марта! Марта, проснись, не проспи в эти такие капели. Скинь мороки в НЛП мягкой и пыльной постели, гнущие головой контейнер, вьющие веревки из ротвейлеров, таскающие на себе отрезок швеллера. Марта! Марта, открой же глаза, брызни сквозь стекла зеленым, кинь пару яблок в рюкзак и сядь в трамвай из картона. Гнущие головой контейнер, вьющие веревки из ротвейлеров, таскающие на цепи отрезок швеллера. Марта!
благодарим, друзья. И следующая песня, она такая, она тоже в стиле, кстати, этого вечера. Она написана давно, там есть клип такой тоже, он сумасшедший. В группе у вас можете посмотреть, как называется, пахнет столетним укропом. Укропом пахнет даже когда ему 200 лет, по-моему, и он будет пахнуть. Пахнет столетним укропом, еще чем-то столетним. В этом незвездном окопе, где мы застряли навек, и запаслись на полжизни бумагою туалетной, и понагадили в устьях, в поймах и старицах рек. Выйдет олень на пушку, и его тут же пристрелят, и увезут на машине, и непременно съедят. Может быть, вскоре куда-то нас, дураков, переселят, в рай переселят, быть может, или в еще худший зад. Ты выстрелил за дверью, а то все ходим за колой. Дырок с запасом насверим, лет на 120 вперед. Спрячем всего и побольше в пыльном пространстве под полом. Вдруг мы однажды вернемся, и нас уже счастье ждет. Хай! Чтобы этот ужас разделить. Эта песня посвящается нашим африканским товарищам по счастью. По кукурузному счастью называется маис. Это такая вроде как кукурузная какая-то культура. Початки маиса, апрель, беглые негры ушли от погони.
песню, ночи затянул карастель. Негры устали, и сон негров клонит. О, початки мои сопели. О, початки мои сопели. О, початки мои сопели, мама, О, початки мои сопели. О, початки мои судьба, кто не уснет, тот поет до рассвета. И это больше не песня раба, пусть и одного, но у всех сигарета. О, початки мои со судьбой. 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 О, початки мои за свой дом, солнце в зените, короткие тени, зебры к Замбезе спешат табуном, и черные дети на черных оленях. О, початки мои со твой дома. О, початки мои со твой дома. О, початки мои за твой дом, мама. О, початки мои со твой дом. Початки мои со твой дома. О, початки мои со твой дома. Благодарим. И еще одна песенка такая тоже. А, кстати, тоже об овощных культурах. Много песен. А мы деревенские, постоянно что-нибудь. Такая. А называется «Посленовый экстаз». Или «В посленовом экстазе», в котором мы вечно пребываем. Такая наши помидоры. Раз, два, три листа. В посленовом экстазе, в посленовом припадке, посленовые связи, посленовые взятки,
посленовые будни, посленовые спасы, посленовые студни, посленовые спайсы. Посленовые вымя, посленовой земли, посленовое имя, посленовой дали, посленовые глазки, посленовые губы, посленовые сказки, посленовые зубы. Мы всегда берем такую на себя ответственность и смелость, вот, ну, как бы не то, что выпрашивать, а предлагать, ну, поделиться какими-то финансовыми средствами, ну, это не важно сколько, 20, 30, 40 рублей, потому как многие из нас не работают, и мы только и делаем, что передвигаемся на пожертвования от людей, которые идут через людей. Ну, здесь уже такое взаимодействие, как бы карма, ну, все мы знаем про карму, на самом деле она у всех у нас такая гармонизируется в этот момент. Если бы мы не просили, никак не требовали пожертвований, то мы бы, наверное, не смогли. Ну, только пешком, если бы на попутках. Благодарим заранее. Ну, на самом деле, ну, большую часть наших средств на дорогу затрачиваем, и, ну, то есть там мы настолько в некоторых моментах мирского бытия себя как бы так, ну, ограничили от некоторых там шоп-туров там и так далее. Выращиваем фрукты, овощи, и, там, питаемся ими. Ну, в общем, а песня, о, кстати, по этому поводу. «Таинственная дорога».
Эта таинственная дорога пролегает сквозь леса. Возможно, от Бога через Бога к Богу, с небес на землю и на небеса. Да здравствуют дремучие леса. Да здравствуют другие небеса. Да здравствуют дремучие леса. Да здравствуют другие небеса. Да, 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 да. Ты соберешься однажды в дорогу через дремучие леса. Просто возьми немало, немного, там протухает любая колбаса. Да здравствуют дремучие леса. Да здравствуют другие небеса. Да здравствуют дремучие леса. Да здравствуют другие небеса. Спасибо, друзья. У нас произошло в жизни нашей группы событие очень такое серьезное. Вот эти два человека, Сергей и Елена, стали мужем и женой. Недавно они расписались по-честному в ЗАГСе. Мы включили с телефона вальс Шопена и так вот, собственно говоря, вечером играли в гараже. И вот с тех пор они муж и жена. А здесь у нас песня следующая, она называется «Алёха». Алёха у нас иногда такой герой, он мелькает в некоторых песнях, так же, как и Мишутка. Где-то совы в темноте ухали, да порхали дохлые бабочки. Где-то ели самогон бухари, кто-то белые точал тапочки. Алёха песни пел грустные, глядя как-то широко на реку. Папироскою светил тусклою, отражался уголек шкалики хоя. Дай, да, дай, дай. Где-то в поле конь дремал спутанный,
Где-то рыба под мостом бухала. Наступали времена смутные, комары плясали свистухами, а Леха песни пел грустные, глядя как-то широко на реку. Папироскою светил тусклою, отражался уголек шкалики хуя. Чей-то бог сошел с ума, кажется, наступил на край земли лапками, а никто и не спешил каяться, кто-то белыми сверкал тапками, а Леха песни пел грустные, глядя как-то широко на реку. Папироскою светил тусклою, отражался уголек шкалики хуй. Благодарим. Следующая песня называется «Маргарита». Маргарита. Камни по рукам, стены, стены, миловидный спам в черных венах, вверх и снова вниз. Золотистый газ кухонным ножом, утро брито, поиграй с ежом. Маргарита, розовый каприз, делай унитаз. Лук, чеснок, шанель, пепел, кофе, в чашках акварель. Да и пофиг, мухи в колпачках режут белый сыр. Наготове гвоздь не забитый, к вам стучится гость. Маргарита, музыка в глазах, ноздри на шатырь. Бей в балкон и бей черным шлангом, заводи диджей. Манго, манго, это можно петь, но никто не пел. Вот тебе метла, вот пюпитер, ты теперь пчела. Маргарита, нанижи на нить камни бледных сила.
Да, Маргарита она такая. Ну, думаю, мы споем песню «Фонарь». У нас время еще есть. Ну давай там сколько, парочку что ли? Ну да, парочку, наверное. Давай споем та-да-та-да-та-та-та и там без да. Да, парочку песен и все. И на сегодня хватит. Два, три, четыре. Что ты здесь потерял, человек? Днем и ночью гоняешь по кругу. Чем ты видишь свой замкнутый бег? И зачем в круге ищешь ты угол? И порой выходишь в окно, подоконник покинув неловко, обрывая веревки спиной. Или мылишь на кухне веревку. Что находишь ты в трате рублей, заработанных кровью и потом? Магазин, казино, бар, хоккей. Ты весь месяц на это работал. Пробки, рынки, трамвай, метро. Надеюсь, ты забьешь на неделю. И вдруг черкнешь военным пером. Тоже выход и без канителя. Что за стрелкой секундной спешишь? То часы убиваешь в игрушках. Так если попал ты в Париж, ты там в казино и пивнушках, а твой ясень шумит за окном. Золотистою музыкой света, но пропан заполняет твой дом. Синевою засекла пакетом.
Сергей Кисюк, мелодия. Елена Алешина, перкуссия. Спасибо. Ну и закончим мы такой веселой песенкой про танкиста. Ну, короче, слава советским танкистам. В общем, примерно так. Продувка необходимая такая техника в процессе турбовентиляционной гармоники. Раз, два, три, четыре. Что такое танки, танкисты? Просто железная кулебяка, просто как мертвый Sex Pistols, просто коробка на гусеничных траках, просто практическая схема. А если без капли горючки, просто дилемма, просто проблема. Там без танкиста даже не водючка, хой. Там без танкиста дачный домик, там без танкиста исписан матом, там без танкиста дохлый собик, там без танкиста мирный атом, там без танкиста дачный домик, там без танкиста исписан матом, там без танкиста дохлый собик, там без танкиста мирный атом, yeah! Где же ты, танкистская гея? Где же ты, танкист в черном шлемофоне? Где же твоя крепкая шея? Где твои мозолистые ладони? Где же ты, механик-наводчик, сверкающим от масла комбинезоне? Где же ты, стрелок-пулеметчик? Черная душа, улитка на склоне, хая. Там, где танкиста дачный домик, там, где танкиста исписан матом, там, где танкиста дохлый сомик, там, где танкиста мирный атом, нет, там, где танкиста дачный домик, там, где танкиста исписан матом, там, где танкиста дохлый сомик, там, где танкиста мирный атом, нет. Воу-воу-воу-воу-воу. Желуди ветра, друзья. Благодарим за теплый прием, за прекрасную психоделическую музыку, за громкие аплодисменты, за великолепнейший звук просто. И Диме огромный респект, что обязательно с удовольствием. Да. Можно отключаться. Можно сфотографироваться, допустим, на память.